Такому спецполигону позавидует любое училище ВМФ. Укрощение огня, противостояние с водой, где, как не в битве со стихией, проверяется настоящий морской характер. Вот только военным от этого не холодно и не жарко. За более чем полувековую историю Московский морской центр ДОСААФ подготовил около 60 тысяч специалистов для вооруженных сил. Корабельное электрооборудование, силовые и осветительные агрегаты, аппаратура дальней связи, телеграф, водолазное снаряжение, средства спасения и эвакуации – это далеко не полный перечень того, что изучали здесь будущие морские волки. Ключевое слово «изучали». В 2009 году подготовка по военным учетным специальностям в этом центре была прекращена. Тогда министр обороны Анатолий Сердюков в целях повышения боеготовности флота проводил другие мероприятия – сокращение, реорганизации, а по сути ликвидации и распродажи. Примерно такая же участь ожидала и Московский морской центр. Он почти прекратил свое существование. Несколько лет стоял без воды, отопления, в общем шел ко дну. А то, что здесь, помимо военных специалистов, готовились к покорению мировых вершин десятки спортсменов, изучали морское дело сотни мальчишек, мало кого волновало. В это трудно поверить, но после смены руководства центр не просто возродился, а на всех парусах помчался в светлое будущее. И это не преувеличение. Возобновил работу береговой филиал на Химкинском водохранилище. Открыл двери для посетителей морской музей с уникальными экспонатами и экспозициями. За короткий срок отремонтировали все помещения и аудитории центра, оборудовали их современными тренажерами. За последний год мы сумели, во-первых, создать новые классы. Это класс по пожарной подготовке. Еще не до конца он, правда, создан. Класс спасательных средств. Создан класс судовой медицины. Там все мультиобучающие модули, все экзамены можно проводить по любой специальности, которыми мы занимаемся, именно на компьютерах. Также в центре восстановили и модернизировали уникальный полигон, где отрабатываются навыки по борьбе за живучесть корабля. И уже сейчас здесь тренируются специалисты аварийных групп и даже воспитанники учебного центра. Мы заходим в отсек сейчас с дымовым лабиринтом. Здесь проходит обучение курсанты в изолирующих аппаратах с меняемой конфигурацией переборок. Они идут на ощупь, по правилу правой руки. То есть по переборкам с акцентом на заднюю ногу. То есть, это уже нюансы морской подготовки специфической. Все, их задача выйти живыми и здоровыми в этот отсек. Далее идет борьба с пожаром, после чего мы занимаемся отработкой задач по борьбе с водой. Идет имитация прорыва трубопроводов, бортовых разрывов. То есть мы можем ставить любые, отыгрывать задачи по сложности. Главное не бояться. Бояться, значит, в море не ходить. В Московском морском центре опять заработал клуб модельных видов спорта. В опытной механической лаборатории ребята почти все делают своими руками. Даже двигатели доводят до нужных кондиций. В клубе юных моряков «Североморец» мальчишки изучают историю флота, традиции военно-морской службы, участвуют в шлюпочных походах, занимаются стрелковой и общей физической подготовкой. Совместно с Министерством обороны в центре запустили проект под названием «Бумеранг», благодаря которому дети-сироты бесплатно получают дополнительную профессию с последующим трудоустройством. Нам была предложена программа ДОСААФ. Там мы имеем как пакет, в который входит получение прав на автомобиль категории управления легковым автомобилем категории «Б». И в этот же пакет входит получение какой-то дополнительной специальности. И получилось так, что мы выбрали бортпроводника. Он следит за порядком на борту. За ним закрепляется несколько кают, за которые он несет ответственность. На самом деле, было это мне очень далеко, на самом деле, вода, море. Хоть я люблю море, но страх надо преодолевать. Решил попробовать себя. Я тоже решил попробовать себя в новой роли – капитана морского катера. Так, добавим оборотов. Честно признаюсь, за штурвалом катера я первый раз. И пусть это всего лишь тренажер, но все равно немного переживаю. Вдруг куда-нибудь не туда заверну или что-нибудь собью. Хотя пару занятий, и можно хоть в открытый океан.
Ну а возвращаясь к военной теме, надо сказать, что в Московском морском центре опять же бесплатно проходят переподготовку военнослужащие, которые уже уволились из вооруженных сил, в том числе и офицеры запаса, после чего они идут работать на речные суда. Конечно, тот военный опыт, который у них есть, это, естественно, им помогает, и они быстрее адаптируются. И, в общем-то, у нас есть примеры, когда командир подводной лодки, он, уволившись, прошел наши курсы и сейчас уже является капитаном 4-й группы судов. Дело за малым. Осталось вернуть морские центры ДОСААФ подготовку по военным учетным специальностям. Грех не использовать такие уникальные базы для работы с допризывной молодежью. Так что в системе координат и приоритетов военной реформы, как и в навигации, главное – выбрать правильный фарватер.